солнцем. И что, сейчас будет это сниматься? Да. А? Да. Запись пошла. Может, кто-то играет в эту игру, может, кто-то нет. А, ты хочешь туда людей позвать? Нет. Сюда? А что? Хочу один прикол снять, выложить. То ли это баг, то ли недоработка игры. Ну, короче. Как-то так. Добыл себе новый меч. Так-то, если с ним воевать, он мощный, но при этом можно просто нажать на кулак и выиграть весь бой просто одним ударом. Даже то, что он тебя пиздит, тебе пофиг. Просто ты не даешь ему подойти. Да, оппонент, конечно, слабее меня, но все-таки мне не надо ничего делать. У меня даже теневая способность сработала, но мне как-то все равно. Я просто его убиваю. И все, и эту запись ты сейчас будешь выкладывать? Блин, это реклама, конечно. Собирай. Можно сюда. Вот. В принципе, здесь люди сильные, а здесь что у нас? Вот, безумно. Давайте попробуем на безумие. Он предлагает это. Попробуем. Просто используем удар меча. Вот он, топорики кидается. Практически делать ничего не надо. Все, я убил его. Чего тебе трясутся руки? Нервишки шалят. Опять нажал на кнопку. Раз он пиздец. Убил, да? Угу. Пробуем еще раз. Хотя это безумие. Уже пошло. Используем другие приемы, хорошо. Но все равно, в основном я использую только вот этот прием. Согласитесь, ничего сложного.
Последний удар. То есть меч реально хороший. С ним можно куда угодно идти. Я не знаю. Какой-то урок. Давайте сюда зайдем. Тоже предлагает экипировку. Ну, значит, я там не очень силен, раз предлагает экипировку одеть. Посмотрим. Опять же. Особенно, когда они без оружия, это вообще, это дети просто. Так что находите этот меч и проходите эту игру. Постепенно сила. Естественно, в сюжете она не очень сильна, потому что там у них какие-то сверхспособности есть. Ну, надо просто прокачаться чуть поболее. Он использует темную способность, я не. Я просто иду постепенно к победе. Все, готов. Так-то прикольно. Бега запись-то Так дальше.